Здравствуйте, рада вас приветствовать на своем канале Вера Второ. Спасибо, что заходите на мой канал, смотрите видео, ставите лайки, подписывайтесь. Спасибо вам огромное за поддержку моего труда. Пишите комментарии. Это такой между нами диалог, да, обмен энергиями. Это очень важно. Я делаю расклады для вас. Вы ставите лайки, пишите комментарии, да, подписывайтесь. Это не сложно, но тем не менее это такой вот обмен энергиями, да. Если вы прослушали расклад и понимаете, что это про вас, да, и хотите это закрепить за собой в пространство, ставьте лайк и пишите «принимаю», «благодарю», да, и пространство за вами эту информацию закрепляет, да, запечатывает таким образом за вами. Итак, сейчас сосредотачиваемся на себе. Полное имя, возраст. Загадайте любой вопрос, кстати, какой хотите, да, желание. Что вот хотите вообще у Вселенной спросить, да, в процессе расклада вы обязательно услышите ответ на свой вопрос. И вообще, в принципе, вот, допустим, я говорю, да, что вот какой-то мужчина там получит должность, да. Вот вчера был такой расклад. И это вот, вы же понимаете, как надо перекладывать, да? То есть мужчина, а может быть, он и не должность получит, а получит диплом, да? То есть в любом случае у него что-то будет приятное, что он получит, к чему стремился, это вот достижение, да? Вот так и во всем вы должны слышать свою информацию. Как бы вы слушаете и перекладываете на свою жизненную ситуацию, потому что это общий расклад, не личный. На личном все намного более детально и более точная, да, информация. Итак, давайте сейчас рассмотрим тему. Гремит, стучит, на пороге стоит. Да? Вот что у вас гремит, стучит, на пороге стоит? Дверь открывает, порог переступает. Да? События, люди. Что вы должны, к чему приготовиться, да? Что гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Гремит, стучит, это значит, что очень-очень быстро это, да? То есть это вот не ждать месяцами, это вот ближайшие буквально какие-то дни. Сейчас найдем вашу энергетику, сигнификатор. Вы полное имя, возраст, сосредотачиваетесь, думаете о себе, хвалите себя, да, как всегда, вы уже умеете настраиваться. Сегодня к нам пришла королева кубков. Девушка, посмотрите, какая красивая, нежная, да, сегодня вы в каких энергиях? Вы принарядились, вы куда-то собираетесь, например, краситесь, да? Так, знаете, хотите украсить мир собой, вот так скажу. Но не агрессивно, здесь не то, что вот там красное платье, бархатное, да, чулки, пошла. Нет, это не вечернее, здесь вот, ну вот, может быть, новинка какая-то. Вы прихорашиваетесь, примеряетесь, да, вот тут подразумевается, вот, может быть, вы гардероб летний, да, сейчас смена, много нового, например, купили, или там именно на ноги, да, что-то купили себе новое, там какие-то босоножечки, кроссовочки новые, и примеряете, да, с тем смотритесь в зеркало. Вот сейчас вижу такую девушку, которая сейчас находится в примерках, да, может быть, вы и находитесь сейчас в магазине, это не обязательно дома, и вот именно думаете о себе и образ представляете, а как я вот так, а так, вот это в этом я на юг поеду, а в этом я тут буду ходить, да? Вот примерно в таком состоянии сейчас девушка к нам пришла. Так, давайте. Примеряйте новый образ, новую одежду, либо это образ волосы, да, стрижка, прическа, там окрашивание какое-то. В любом случае что-то вы там у себя приукрашиваете и обновили. Итак, королева кубков у нас девушка нежная, эмпатичная, да, такая сочувственная, очень много добра, нежности, ласки, да, такая вот, знаете, заранее всех любит. Очень, очень дружелюбная, коммуникабельная, не воинственная, не агрессивная, да, психика такая уравновешенная, очень уравновешенная. Мы тут видим Хайпристес у нас, да, верховная жрица и мир. Вот что я говорю, девушка такая, вот знаете, широко раскрытыми глазами, наивная, возможно, действительно очень юная, но тем не менее у нас расклад общий, мы должны говорить про всех, да. Если девочка пришла, не девочка, а не девушка, да, а вот в возрасте уже, да, допустим, ну, средний возраст, там, 40 плюс и так далее,
то все равно у вас, вот знаете, очень открытая душа, как у ребенка. Вы вот наивные, понимаете, вот верите, все за чистую монету воспринимаете. Какая-то вот широко, с раскрытыми глазами смотрите на мир. Но здесь говорится о чем, вот это High Priestess у нас, что вы, знаете, такая вот, хоть вы вот так вот и смотрите, да, всех любите, ко всем дружелюбно относитесь, но у вас есть интуиция, у вас есть чуйка, да. Вот вы не просто такая вот простота, да, сама простота. Ой, вот такая вот. Нет. Вы чуете людей, вы понимаете, видите издалека, да, вот у вас есть такая немножечко тут способность информацию с мира, да, с информационного поля человека вы считываете. С информационного поля человека вы информацию о нем считываете, да. Ну, есть такая у вас вот чуйка, да, вот вижу, как говорится, а я его чую, какой он. Мне сразу, например, не понравился, да, или наоборот, хороший человек, вот идет от него хорошая аура, позитив, и все, да, как зарядочка. Дальше. Восьмерка пентаклей и повешенные, да. Вы тут какая девушка? Вы зазря свои ресурсы не растрачиваете, да, вы бережливая. Вы их приумножаете. Что делаете своими, например, руками или вот просто про ресурсы, про время, про здоровье свое, да. Вы не рискуете, не обдумав, не все за и против, не взвесив, да, вот вы лучше повисите, немножечко там в своих мыслях побудете, потом примите решение. Но вы пока все не взвесите, да, вы не поплывете к новому берегу, да. Дальше. Все новое вас, конечно, привлекает, но еще могу вам сказать, что вы не рисковый человек. Вы не будете из огня да в полами, гей, хорошо, поехали, да. Нет, вы, еще раз говорю, даже если вот касается, допустим, вот мир, поездка, да, вот как я уже говорила, вы там какие-то, например, обновки, да, вот вы думаете тут о путешествии. Вот это вот видно, что куда-то по миру, даже, может быть, другая страна, да, съездить и приехать. Побудете там, ну вот 2 недели, например, 10 дней, да, и вы тут деньги копили на это, собираетесь, вкладываете мысленно, да, себя приукрашаете. Ну вот в такой сегодня энергии девушка пришла, в новинках, в обновках, вся в мечтах. То вы тщательно выбираете это путешествие, да. Вы очень много всего, все звезды, вы эти все звезды должны проработать. Ага, сколько звезд отель, где находится, относительно этого, а что там, а тут. Все взвешиваете. Далее. Да, относительно своей семьи, да, относительно своих детей, те, кто близко к вам, с кем вы очень хорошо относитесь, к кому, вы точно так же, да, обдумываете все, каждую деталь вы вкладываете не просто так, ладно, давай, была не была, да, нет, вы вот, и это относительно семьи, любимых, да, близких, и относительно вот, если в коллективе вы тесно работаете с кем-то, да, то у вас, знаете, вы вникаете. Вот вы не просто к человеку индифферентно там, да ладно, что-то говорит, пусть говорит как радио. Нет, вы вникаете, понимаете, вы держите за руку и в глаза смотрите. То есть вы человека пытаетесь понять, да, войти в его ситуацию, да, проникнуться, что-то там и дальше больше узнать, да, да. Ну, тут мы опять видим, что у вас есть перспектива, перед вами она рисуется, это про ситуацию, то, что вы собираетесь, готовитесь к поездке. Вы куда-то хотите поехать с семьей, либо к семье, да, очень устали, хочется отдохнуть, да, побыть, например, вместе с любимыми, или к ним едете, или вместе с ними куда-то подальше, как, например, вот на отдых. Вот такой сегодня сигнификация у нас пришла, да. Давайте теперь будем смотреть. Гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Кто что, с какими вестями, с какими событиями, да? Гремит, стучит, на пороге стоит. Дверь открывает, порог переступает. Сейчас будем смотреть и на оракуле, и дополнять картами Таро, да? Все будем брать. Что нам стоит дом построить? Давайте. Так. Гремит, стучит, на пороге стоит. Первое.
Первое это у нас письмо, известие, да. Вы ждете либо бумаги получите вот скоро, например, об отпуске, да, там отпускные или какие-то вот билеты, например, да, рассматриваете, путевки какие-то, что-то связанное с бумагами. Ну, давайте посмотрим. Это может быть еще и известие от любимого, да, от кого-то дорогого человека вам. Летит то, что ждете, к вам летит. А что ждете? Тут написано карта письма. Да вы уже отчаялись ждать, да? Это никак вам в руки не шло. Вы уже тут, знаете как, страхи у вас такие, а хоть бы вообще бы не сорвалось, да? Либо это о поездке, и вы так много вкладывали, так много, тут только какие-то препятствия все время. Там, например, и отпуск не совпадает, и что-то вот, или денег не знаю, где взять, да, вот такая вот какая-то суета-сует, вы уже даже как отчаялись по поводу... Вот смотрите, колесница – это у нас поездка, да? Поездка, допустим. Колесница – это любое ваше дело, в которое вы вкладывали и очень ждете результата. Так прям взялись за это, да, как ведете эту повозку. Дальше. Либо это вообще автомобиль. Почему нет, да? Дорогой автомобиль, вот, и никак не получается купить, да, вот. Все как-то срывается, все как-то вот вроде вот. Вы на свою ситуацию примеряете. Да, это дело именно ваше, внутреннее, вашей семьи. Касательно, это уже не работа, да, это касательно вашей семьи, ваших 4 углов, то есть, скажем, ваших устоев в семье, вашего этого, да, закона в семье. Ну, что еще здесь видно? Здесь карта смерти, перемены идут, да. Тут мы видим столько карт обстоятельства против вас, понимаете? Вы уже даже отчаиваетесь, уже эмоционируете сильно, да? О том, что, ну как же так, я вот столько делаю, я так, как говорится, напрягаюсь, а никак ничего не меняется. Ну давайте посмотрим. Да, я говорю, вы аж прям устали, да? Так хочется вам счастья, перемен, успеха. К чему там стремитесь? Вот кольцо получить, медаль получить, сумму денег большую получить, награду какую-то, да? 9 кубков, да. Вы нас, и вот он, император у нас выходит, да? Либо вы стремитесь, это не значит, что вы стремитесь к этому мужчине. Это может первое, что означать, что вы стремитесь к должности императора, вы стремитесь занять место императора, да, где-то. Хотя тут вы вышли императрица, но, может быть, вы работаете на определенном, да, месте, а есть место повыше, где мужчина обычно занимает, да, место. И туда попасть это много надо сделать, да, для вас это награда, первое. И тогда тут мы видим, что да, ваше желание исполняется, и вы в полном объеме получаете, что хотели. Если это на материальные блага. Если это, например, автомобиль, да, то вы действительно покупаете автомобиль, меняете на новый, тот уже все, да, он относил свое, ломался постоянно, и вот вы покупаете, да, вы покупаете, вам, может быть, мужчина этот помогает, а может быть, это карта автомобиля, да, вот колесница, император, такая вот мужская, такая вот, знаете, как там, 4-цилиндровые всякие, да, бывают, ну вот, понимаете. Если здесь нет недвижимости, если это касается поездки, то тоже вы, как императрица с императором, едете к морю, жаркая страна, солнце, никогда там не были, меняете обстановку, здесь уже все достало, да, так что вот какой-то вопрос вас так мучил, да, вы так много работали, что-то вот устали, может, болели и сопротивлялись с болезнью, да, вот не сопротивлялись, как говорят, боролась с болезнью, и надо ехать к югу, к морю, к солнцу, потому что там вот отпуск, отдыхать, все вместе, дети, муж, поправить здоровье. Или дети, например, вот весь год болели, но вот достала уже эта ситуация, да, вот этот кашель никак не проходит, например, да, и вот поедем к морю, прогреемся, отдохнем и все забудем. Вот то, что вы задумали, у вас обязательно исполнится, можете не отчаиваться, можете не психовать. Тут вот есть карты, то, что вы уже, вот знаете, уже вас подколбашивает, да, ну, ничего, вы отдохнете, и вся эта башня у вас уйдет. Про поездку. Скорее всего здесь. Но я говорю, вы все на себя примеряете.
Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Деньги. Это лиловые сумерки, это свободные рыбки, плавающие в свободном водоеме, в естественной среде, да. Им хорошо, все вместе. Понимаете, да, о чем я говорю? Это вы со своей семьей, своими близкими, сытые, довольные, купаетесь, наслаждаетесь, да. Вас ждет еще деньги, это, ой, рыба это деньги обязательно, свободно, движущиеся, да, никаких застоев. Сейчас будем раскрывать. Гремит, стучит, на пороге стоит. С чем связано? Обращайте внимание на цифры. Да, опять поездка. Да. Тут у нас король кубков. Едет, поездка, возвращаться или выплывает, выходить куда-то, уезжать, да. А дальше смотрим. Тут у нас дьявол. Решение. Смотрите, тут у нас уже, конечно, идет личная жизнь, да, тут личная жизнь, тут король кубков, вас любит, влюблен в вас, или вы его встретите только, да? Почему? Потому что рыцарь чаш – это, как правило, встреча, да, или вот здесь движение, здесь движение. Вот знаете, у вас на пороге мужчина с дороги. А какой мужчина? Которому вас тянет, его к вам тянет, у вас взаимное притяжение. Но вы с ним в ссоре или что-то вот, может быть, он куда-то уезжал, давно не общались, да, почему-то здесь есть не то, что не общались, а прям вот болезненная ситуация, да, вот точка, нехорошая ссора там или вот совсем разорвали, да, вы как потеряли друг друга, так скажем. Еще это может быть вот пятерка мечей, да, и шестерка мечей. Этот мужчина, например, были какие-то обстоятельства по пятерке мечей, никак непреодолимо, да, вот война, вот мужчина там как-то что-то пришлось, и тут и дьявол, да, вот ему пришлось в очень плохих энергиях побывать, да, решение какое-то принять или воспользоваться даже каким-то оружием, да, но он выплывает. Понимаете, шестерка мечей – это уже следующая карта, то есть он преодолел эту войну, помощью, да, мы видим, тут дьявол, то есть его разгорали низменные чувства, агрессия, да, там отомстить или еще что-то, ну вот сквернословие, тут прям вот все плохое. И он выплывает в тихую гавань, в солнце, да, а вот как мы там видели, очень много у вас тоже было каких-то неприятностей, да, вот какие-то обстоятельства, то есть вот все как-то не в руку шло, да, и вдруг пошло. И вот здесь мужчина тоже, вот этот кубковый король, после какой-то неприятной очень ситуации начнет, и ситуация еще и связана, посмотрите, сюда еще и семерка мечей ложится, да, воровства, предательство, какое-то коварство, какой-то вот это, вы знаете, подгрызают мышки, да, вот кто-то там, это не обязательно вот вор, а вот так вот энергию подсасывают, подворовывают, да. А может быть, предательство действительно было. И здесь вот поэтому такая неприятность с этим мужчиной. Но он на пороге у вас, он к вам едет, да. Он прям стремится к вам начать. Тут с вами надо что-то выяснить ему. А что выяснить надо? А что надо выяснить? Луна. Да. Тут надо расставить все точки над «и», убрать Луну. Луна. Тут мужчина или выпивал, понимаете, и плохо себя вел, да, вот обижал как-то вас. Ну вот обижал. Да, потому что под дьяволом был, потому что с кубком, куда-то тут все он не туда, понимаете, Луна, опьянен, одурманен, что уж там у него было, не знаю, но все налаживается, мужчина приходит в ресурс, заканчивается, да, его дурь, так скажем, лунное затмение, и он приходит в ресурс, снова у вас между вами хорошие отношения. Так, да, хорошие отношения налаживаются, вся вот эта вот, ну, тут, конечно, вышла верховная жрица, как хотите. Если вы вдруг знали, что мужчина был под какой-то вот оморочкой, да, так скажем, и это не обязательно прям вот женщина какая-то, любовница там, да, не обязательно. Это может быть вот просто мужчина задурил, да, вот напустили. Кто-то там завидовал, какие у них отношения, глянь, какой у нее муж, да, вот взял и сглазил, а вот из глаз, понимаете? И пошло между вами вот холодок, отойди, не до тебя, да, голова болит. Вот может и такое быть. И вы думаете, да что хоть с ним такое, да? А вот кончается вот эта вот оморочечка, и у вас снова хорошие отношения. А вот это High Priestess, это что? Это просто оморочка или это женщина какая-то? Даже, вы знаете, тот мужчина и не подпускал вас к себе, у вас и постели не было, да.
может быть, это и у него не было здоровья, понимаете, потому что вот с жезлом такой весь на коне, да, со своим жезлом, а здоровья нет. Там, например, болела спина, двигаться не мог. Вот знаете, как заклинило и повернуться аж не может, да, это не говорит, что у него жезл болит. А почему? А неизвестно почему, да, вот какая-то нашло на него что-то такое, и лекарства пили, и уколы делали, а вот никак. А теперь все, выздоровление, понимаете, все, уже это вот закончится такой период, когда он отворачивался, да, подожди, не время. В общем, как вот я вам сейчас заранее предупредила, вы свою ситуацию сюда смотрите, и все, что у вас с мужчиной было неприятно, повернется в туз пентаклей, десятку пентаклей, на 180 градусов разворачивается. Ну, вы знаете, что это делалось все по верховной жрице, по луне, да, вот, ну, вот под воздействием каким-то. Это не его личные вот эти вот. Он там в уме себе подумал, решил, анализировал. Ничего он не анализировал. Вот так вот на него сошло и сошло затмение. Гора. Вишневые сумерки. Здесь гора с отрицательным подтекстом говорит о том, что тупик. Понимаете, вот шел-шел, и такая гора, которую нигде не объехать, не обойти. Вот либо лети, либо назад. Да? Вот это вот конкретный тупик. Когда лиловый, то там можно есть тропинка вокруг, по горе, да, по серпантину, а здесь нет. Здесь вот все, уперся носом, и вот как хочешь, или взлетай, или назад. А что это означает? 21, смотрите, да, на цифры обращайте внимание, 8. Да, вот как я и говорила, это предыдущее. Это все-таки на пороге у вас этот мужчина, да? Но он, может быть, и живет с вами. Это не говорит о том, что он прям вот на порог придет, ну, здравствуй, это я. Нет, он, может, и живет с вами. Но просто отношения с ним на пороге у вас, налаживание отношений. Конец тупика, конец войне. Давай мириться, да, никому не нужен такой бой, такая ссора, такая война, да. Да, вот, как говорится, ваш тупик, ваша ссора, война, отойди, да, заканчивается, наступает солнце, колесница и десятка пентаклей. Наполняется снова жизнь красками, счастьем, добром, теплом, взаимным, да. Теперь смотрим, еще у нас здесь мы видели, сейчас вам скажу, если опять брать, если мужчина вот из предыдущей карты расклада болеет и говорит вам, ну, видишь, мне плохо, не до тебя, да, то все, он приходит в свой ресурс, снова мобильный, снова на коне, уже сам к вам там подойдет, да, где-то поиграться и так далее. Так, обстоятельства, да, заканчивается. Если вас он обидел словом, делом, ну, знаете, когда же вот своим вот этим уйди не до тебя, и то это обидно, да, я к нему, а он вот так вот. Сразу мысли, ага, вдруг там что, да не вдруг, ничто, вот заканчивается это его болезнь, может быть, даже это и была, и все, и приходит мужчина в свой ресурс, снова у вас хорошие с ним отношения будут. Да, поменяется все, можете себе голову не забивать, все поменяется на 180 градусов, будет вот, было очень плохо, а станет очень хорошо, не среднее, а очень хорошо. Маг и четверка мечей. И смерть. Смотрите, какие здесь вышли карты, говорящие о том, что вот совсем не удивлюсь, что у мужчины, да, морочка была. Мужчина тут кто-то что-то позавидовал, шепнул, знаете, как сглазил. Не обязательно ходить и что-то делать. Это, ну, понимаете, не каждый на это способен, да и зачем, да. Но кто-то подивился, вот явно подивился, может быть, на его руки, на его профессионализм. Да, ой, глянь, он работает, все деньги, они такие богатые, успешные. Бац, и вот спина заболела, понимаете, или еще что-то, нога там, рука. И вот именно в таком здесь контексте, да. Так вот, этот тупик уходит, конец, все будет по-другому, да. Может быть, мужчина вот к врачу сходил, к правильному врачу, понимаете, и вот тот вот удачно, да, попал, диагностировал и нашел способ, как это убрать. Так. Гремит, стучит, на пороге стоит, дверь открывает, порог переступает. Теперь давайте посмотрим в подробностях, да, вот эту ситуацию с мужчиной и что это, болезнь или что это вот у него там было, да, что за морочка. Мне вот прям как-то интересно даже стало, кому это не дает покоя ваш мужчина, да, ваши отношения с мужчиной.
Кому не дают покоя ваши отношения с мужчиной? Семейные. Вы, кстати, девушка семейная, вы сразу поняли, да? Да, здесь, посмотрите, здесь каким-то образом идет информация к мужчине, потом от него воинственного характера. А кому это надо? Кто это делает, да? Мужчине тут, да, на мужчину насылали, смотрите, 5 мечей. Вот на развитие, на будущее, на планы, да, 5 кубков. Вот ничего не хочу, апатия. Либо это вот, еще раз говорю, это карты болезни, да, чтобы он не мог двигаться вперед, развиваться. Вот как подивились, как будто на его, вот знаете, успех работает, такой вот весь. Угу. Двойка жезлов. Кто? Кто? Да, действительно, опять выходит карта мага. Вы знаете, не только на его работу удивились, да? Ну вот это может 2 руки означать, да, что вот он рукастый, и правая рука, и все работает, и левая рука работает. Не в плане, что она умеет двигаться, а вот что он такой вот у вас рукастый, на все руки от скуки, да? Кто-то подивился. Либо на его, вот знаете, смелые планы. Он кому-то рассказал, а кто-то говорит, ничего себе, у него там мечты, да? Угу. Откуда деньги? На вид-то денег 3 пентакля, а планы вон на 10. Ну, посмотрим. 0, луна, да, вот. Здесь кто-то, именно вот этот подтекст, кто-то позавидовал, подивился на его планы, на его вот, что он так все может, да, на новое. Что-то он приобрести хочет новое, и сразу у человека пошла луна. Ага, а где, откуда? На вид-то нету, 3 пентакля, да? Угу. Да, и это все делалось за спиной. Ну вот я сейчас вам скажу, этот крадник, этот нехороший человек, который завидует, смотрит на него, держит ему за руку, привет, пожимает руку, улыбается, могли даже выпивать вместе. Это молодой человек, это рыцарь жезлов, такой активный, да, с ним в хороших очень отношениях с вашим мужчиной. Но за спиной, и вообще не обязательно за спиной, прям вот тут же, смотря ему в глаза, сам весь извелся, сам себя поедом съел. Как, да, он очень глазливый. Как так ты? Особенно, когда ваш поворачивается и уходит. Вот они прощаются, он видит его спину. Этот ушел и не повернулся, а этот повернулся. И ножичек раз ему туда. Угу, да, и вот так ему послал. Это не проклятие, это вот просто такая вот зависть, да. Да вот как так вот у тебя, а у меня нету, да, да. Очень мужчина завидует его счастью, вашего мужчины, да. И вот воткнул ему, посмотрите, и он не только на работу, вот на автомобиль может, на успех, да, вот фартовый ваш. Вашему везет и в семье, вашему везет и в карьере, да, и машина там он собирается приобрести, например, какую-то, куда-то поехать вы собираетесь. Он рассказал эти планы, а этот уже ему 10 ножей воткнул. Понимаете, что ваш заболел или тут что-то прям к вам как-то неприятно. Да, сразу у него вот они, эти ножи отразились на деньгах. Он деньги никак не может вытянуть, получить. Да, вот бывает вложил, думал, да, пару месяцев, и я сниму. Вот не снимаются, понимаете, не возвращаются деньги. Долг ли дал или еще что-то. Или это про здоровье. Любые ресурсы, понимаете, времени нет, здоровья, все какие-то вот не в руку, да. Уже вы замучились. Почему? Потому что вот этот мужчина просто вот такой он, да, глазливый. Ну, нельзя сказать, что это прям проклятия какие-то. Хотя ничего не исключено. Но он с ним в хороших отношениях, даже выпивает. А так, что делать? Что делать в этой ситуации? Что делать в этой ситуации? Ну, мы видим, что это все проходит скоро, да, его вот этот наговор. Но суть в том, что он и не может длиться долго, потому что он не ходил и не делал, да, там не жег, на перекрестке не кидал. Конечно, это он не будет этим заниматься. Это просто его плохая энергетика отрицательная, зависть, вот это вот зубы стиснул, села на вашего, сидит вот этой лярвой, да, и сосет из него, и перекрыты каналы на счастье, на деньги, потому что очень сильно завидует. Что делать? Что делать нужно? Ну вот смотрите, вот счастье, вот любовь, кубок, да, вот когда все радуются, когда дом полная чаша, всего много, бац, и 5 мечей, да. Солнце, счастье, дети, да, все развивается, все идет, как, знаете, как часики завели, все по механизмам, да, так шло.
И бац, смотрите, рыцарь пентаклей. Бац, пятерка мечей, потому что эти мечи поставили. Потому что этот рыцарь наблюдает со стороны, и все время ему завидно. Понимаете, у этого вон какой он свободный, олень, бегает, рога у животных признак величия, да, приоритета, авторитета. Но и еще здесь рыцарь пентаклей это стоячий, то есть вот он замок, вот он стоять, да, на успех, на благополучие. Это мы выяснили. А почему, да? А как быть? Как быть? Да, тут смотрите, даже если еще у вас, вот, допустим, карта мир, императрица беременная и ребенок, вот тут могло, знаете, как вот, если кому актуально, да, беременность, и вот никак не получается, то я вам сразу говорю, почему она не получается, да, почему вопрос не развивается, все время проигрываете, хотя так много стремитесь. Если это не про беременность, то это ваша семья, вы жена, дети, семейное благополучие, мир, вот понимаете, ваш вот это вот. Вот смотрите, как у вас без этих карт в семье все благополучно и здорово, да? Смотрите, просто вот сказка. Кстати, можете запечатывать эти карты, да? Как все идет, развивается и благополучно. Но здесь у нас все время в конце есть такие многоточия, да, и знаки вопроса. Все под вопросом, все не в ресурс, да, не в ресурс. Кто этот замок поставил? Мы выяснили, кто этот мужчина, как от него избавиться, да, как от него избавиться, как защитить свою семью. Отстаивай свои позиции, укрепляй свои заборы, ставь замок, ставь ключ, да, ключ-замок, колдунам хода нет. Слово мое крепкое, слово мое правое. Ключ, замок, колдунам хода нет. Так. 9 мечей. Да. Вы должны поставить защиту мало того, что на свою территорию, да, на свою защиту, на ключ, под ключ, не пускать, понимаете, домой, в территорию, границы свои. Так еще вы не должны сказать своему мужчине, чтобы он своими планами, своими мыслями и фантазиями не делился, да, ни с кем. При себе держи, лучше мне расскажи, на бумажке напиши. Да, ротик закрыть, ротик закрыть. Король жезлов, очень много делится, да. Дальше, ваш король жезлов, это ваш мужчина, очень много кому-то помогает, отдает, а назад не получает, понимаете, у него нету энергообмена, как вот я вам все время говорю, я вам, вы мне, это очень важно, это не потому, что там вот я прошу, чтобы там, да, нет, это для вас важно, чем я вам, вы мне, это так должно быть, понимаете, тогда будет движение, тогда все пойдет развиваться и увеличиться и умножаться. Закон такой, понимаете, Вселенной. Не мы придумали, не нам нарушать. И вот мужчина очень много делится, понимаете, своим ресурсом. Время помогает, например, даже в ущерб семье, да, может быть. И тем самым когда-то, да, кому-то дал и отдал свое счастье, да, вот, то есть тут надо умерить свой пыл, не разбазаривать, не раздавать, не рассказывать, не показывать, не давать тем более в руки ничего из дома, ни информацию, вот понимаете, ни планы, вот все свое храним на замок рот, на замок руки. Если очень просят, то этот мужчина, кстати, вот он опять, да, я говорю, он с ним выпивает. И выпивает много, и может к вам домой приходить, а этот прям угощает, прям все ему, да. Особенно если у вас, например, частный дом. Прям, ну что ты, все там в его распоряжении. Нет, закрываем все. Игнорируем этого обманщика. Любым способом. Здесь обманщик может быть и ваш. В каком плане сказать? Нет, мы сегодня уезжаем, мы сегодня там то, сё. Ну, то есть вот постепенно его от себя отдалять. И... да, вот этот дьявол его, вот вы, вот он ваш мужчина, вот ваш успех, вот этот дьявол, который накрыл вас, а это его зависть, жадность, понимаете, она уйдет, будет прорыв, уходит. Да, высшие силы, Бог тут на вашей стороне, вам снова вернется все, что вам по судьбе, благополучие, а вы в принципе по судьбе вам быть очень ресурсной, очень ресурсная пара, да, семья, много
нажито, много ресурсов, заботы друг о друге, денег, да, взаимопомощи. Вот такая хорошая у вас семья, поэтому такая зависть идет. Все вернется, да, вот они 4 замка, да, 4 замка по 4 углам, 10 мечей, понимаете? Ну, это говорит о том, что конец неприятностям, но и вам тут еще говорят, какую надо защиту поставить. 4 угла у вас в любом случае в вашем жилище, какое оно размера не было, есть 4 крайние точки, да? По этим точкам мы ходим. Здесь драконы, здесь кто нападает, с огнем. Ходим с огнем, с воздухом, то есть мы идем, огонь и воздух, да? И все... Убираем всю гадость, да, закрываем, 10 замков ставим. Вот такой тут вам совет вышел от высших сил. Что вам делать, да, в данной ситуации? Никого близко не подпускайте. Ни к информации, ни к вашим ресурсам, ни тем более там к внутренним вашим отношениям. Такой сегодня получился расклад. Пишите, кто узнал, да. Принимаю, благодарю. Если хотите закрепить все, что вам понравилось, вы делаете скрины, закрепляете, запечатываете. Что не понравилось, весь негатив пусть сгорит в этом огне и уйдет из вашей жизни навсегда. Останется и проиграется все только самое лучшее. Увидимся в следующем раскладе.